Всем бонжур. Шарик летает. Шарик. Не сработали. Как ты сюда забрался? Я знаю, не споря. За жопу уже укусил. Так, а до этого у меня что-то их трыза. Три кота заспавнилось. Два что-то оттуда пробежали от автобуса. Опа, Аврора и дебют. Все потому, что у нас есть КПК с галочкой. Ну и прошу я. Баркас, прикинь, я в автобусі схованку знайшов. Їдла до хрена. Ну, йдете? Я вже 3 консерви заточив. Баркас, це ти там шляєшся біля води? А що за шлюбні ігри? Твою ж! Ну, йди сюди! Допоможіть хто-небудь! Я тут біля вертольота! Что такое? Тут у них лугово. Лугово блохастых. Так, у нас тут тайничок есть. И в автобусе, который я нашел. Там наводку дают на тайник. Что-то в этот раз он не дал. Ну и раньше дебют я Аврору снимал. Да давай, сколько тебе там выброс. Сбить. Ты так понял, можно отсюда сбежать от этих котов по вертолету. Тут вроде бы больше нигде нету тайников. Хотя можно было сюда что-то засунуть. Либо тут что-то положить. Но тут что-то ничего нигде нет. Вот, хоп.
можно от котов убежать по воде. Бах, и мы убежали. Ну только что как видео записывать, так один кот. Как без видео, так 3 напало. Так, сейчас только подбежим к артефакту, выбьют вояки. Что радиация бьет? Слушайте, дайте мне. Конечно, радиация. Еще один там на вышке бегает. А вот эти вот 2 кота и появились. Так, ну это уже сюда поздно я пришел. Почти конец игры. Поэтому вояка из Днепра. А как вояка? Суповец. Суповец. Кто еще агрится? Там их вроде бы только 3 выбегает. А, может, это там еще один выбежал. Вон жук. Так, как это где? Я знаю, ты до сих пор. Так, что-то тут у них спаун начинается. Кем ты стрелял? Вот Леня со спасом пришел. Горелый лес. Дам по периметру. Так, тут еще неподалеку есть. Угу.
Bonfire. Жар есть. Огня не видно. Это у нас пасхалка на Dark Souls. Меч в костре. Такие дела.